парламенте! Речь в парламенте! Ваша любимая газета приглашает вас на концерт подевого общества! Не пропустите! Раннее утро! Покупайте только раннее утро! Новые парижские моды! Новые парижские моды! Женщины будут красивее! Последние новости! Последние новости! Живые ведомости! Читайте передовицы! Вот что писали в газетах сто лет назад. Статья под заголовком «Смелые зайцы». На северо-западных железных дорогах наблюдается небывалый наплыв безбилетных пассажиров. 15 тысяч железнодорожных зайцев. Из протоколов за безбилетный проезд выясняется, что 40% задержанных зайцев падает на лиц, имеющих средства. Как рассказывают контролеры, обычная уловка любителей дорогого проезда – это садиться в конец поезда. При большом количестве пассажиров контролер не успевает до первой станции обойти все вагоны, и зайцы на остановке поезда переходят в вагон, где контролируют уже был кондуктора. Зайцы не боятся и заявляют, что у них годовой или сезонный билет, и чуть что поднимают скандал, обвиняя кондуктора в дерзости. В экстренных случаях зайцы прячутся под скамейками, в уборных, вечером садятся на подножки вагона и даже забираются на крышу. На некоторых профессионалов, любителей бесплатного проезда, за год составляется до 40-50 протоколов. Сто лет прошло, число зайцев растет в геометрической прогрессии. Современные газеты. Всероссийский центр изучения общественного мнения решил выяснить, сколько россиян ездит в электричках без билета. Оказалось, что оплачивать проезд не хочет каждый шестой пассажир. При этом почти 65 процентов безбилетных пассажиров считают электричку транспортом, в котором проезд можно не оплачивать. Хотя к автобусам, трамваям и маршруткам у людей совсем другое отношение. Интересно, что даже те, кто добросовестно оплачивает проезд, с пониманием относятся к зайцам и не осуждает их. Больше всего таких сочувствующих оказалось в Петербурге. И ничего странного, это у нас, наверное, на уровне генов. Сами, может, и не бегаем из последнего вагона в первый, но прадеды бегали. Música